Штормовой ветер, который обрушился на республику в минувшие выходные дни, доставил немало хлопот. Особенно непогода разгулялась в Абазе, Орджоникидзевском и Ширинском районах. Так, в селе Приисковое ветер сорвал обшивку создания местной школы. А в Абазе повреждена кровля многоэтажки по улице Набережной. Чудом не пострадали припаркованные внизу автомобили. В настоящий момент размер ущерба уточняется. Ветер осложнил и ситуацию на дорогах. По отдельным направлениям наблюдалась практически нулевая видимость. По прогнозам синоптиков, завтра ветер стихнет.